Сегодня в районе важное событие – назначение главы администрации. Ваш район один из самых крупных, как мы говорим, опорных, экономически развитых в республике. И возглавлять его, несомненно, огромная ответственность. Считаю, что депутаты районного совета сегодня сделали правильный, взвешенный выбор. У Мустафина Ильдара Ильшатовича богатый жизненный, профессиональный и управленческий опыт. Он прекрасно знает об огромном потенциале и проблемах района, видит пути их решения. Разрешите мне, уважаемый Ильдар Ильшатович, еще раз поздравить вас от имени главы Республики Башкортостан Радия Фаридовича Хабирова, от имени членов правительства Республики Башкортостан и от себя лично с назначением на ответственную должность главы администрации Илишевского района Республики Башкортостан. Рассчитываю, что вы и впредь приложите свой опыт и компетенции для дальнейшего динамичного развития всех сторон жизни района на благо жителей Илишевского района. Еще раз подчеркну, коллеги, Илишевский район, который вносит значимый вклад в достижение республики, находится на особом счету. На северо-западе он граничит с Республикой Татарстан и является визитной карточкой Республики Башкортостан. Район вот уже много лет в числе передовых в республике по производству сельхозпродукции. Так, в текущем году тружениками села произведено более 200 тысяч тонн зерна, порядка 45 тысяч тонн молока, 5,5 тысяч тонн мяса. В целом произведено сельхозпродукции на сумму 3,5 миллиарда рублей. Объем переработанной продукции достигает более 130 миллионов рублей. Отрадно, что в данной отрасли за последние годы приобретается самая современная сельхозтехника, внедряются новые технологии по производству животноводческой продукции. Об этом ярко свидетельствует строительство и внедрение в эксплуатацию молочного комплекса на 1600 голов КРС на базе племзавода «Урожай», который вошел в перечень республиканских инвестпроектов. Подобная же работа проводится и в кооперативе имени Куйбышева. Проводится капитальный ремонт школ, домов культуры, детских садов, ФАПов, спортивных сооружений. Строятся и ремонтируются дороги и мосты, прокладываются водо- и газопроводы, линии электропередач. Сдано в эксплуатацию 12 тысяч квадратных метров жилья. Завершено строительство нового объекта по программе устойчивого развития сельской территории микрорайона юбилейной в селе Карабашево общей сметной стоимостью порядка 200 миллионов рублей. Завершается строительная работа биологических очистных сооружений в селе Верхнеаркеево сметной стоимостью 215 миллионов рублей и реконструкция детского оздоровительного лагеря «Орленок» с приобретением спортивного оборудования на общую сумму 140 миллионов рублей. Вы достойно провели все мероприятия Года памяти и славы. На высоком уровне отметили 75-ю годовщину Великой Победы. Ко Дню Победы были вновь построены 12 памятников и обелисков. В рамках Года эстетики населенных пунктов вы провели большую работу по созданию комфортной среды, асфальтированию улиц, освещению, водоснабжению, благоустройству общественной территории. Только в селе Верхнеаркеево в рамках программы формирования комфортной городской среды заложили и благоустроили пешеходные дорожки на площади свыше 5000 квадратных метров. Также по республиканской программе в Башкирской двойке благоустроены дворовые территории по улицам Худайбердина и 50 лет октября. Уважаемые коллеги, в заключение хочу отметить, что глава района – это публичная личность. В любой ситуации он должен быть образцом для окружающих. Важно понимать, что своими управленческими качествами, компетентностью, умением выстраивать диалог с людьми, знанием проблем и способностью их решать, он формирует общественное мнение не только об администрации района, но и об имидже власти в республике в целом. Рассчитываю, что депутаты Совета нового созыва, руководители предприятий и организации окажут содействие Ильдару Ильшатовичу в решении всех стоящих перед районом ответственных задач. Совместными усилиями мы должны обеспечить стабильное социально-экономическое развитие района и республики. А вы знаете, что у нас республика входит в десятку сильнейших регионов Российской Федерации. Это
доказывается тем, что наши инвесторы вкладывают в развитие промышленности и сельского хозяйства десятки и десятки миллиардов рублей. И республику уже второй год возглавляет сильный и опытный лидер. Это Ради Фаридович Хабиров. Благодаря его действиям, а также слаженным действиям его команды, республика за последние 2 года вырвалась вперед. И, соответственно, та задача, которая поставлена, что мы должны сделать прорыв в повышении качества жизни наших жителей, не только в республике, но в первую очередь в вашем районе, это задача номер 1 всех сидящих здесь и уважаемых депутатов, и руководителей предприятий и учреждений. Еще раз поздравляю вас, уважаемый Эльдар Рашатович, с назначением на ответственную должность. Благодарю вас, уважаемые коллеги, за ваш, еще раз повторяю, правильный, взвешенный выбор и за ваши добрые дела на благо родного Башкортостана, на его процветание. Желаю вам здоровья, благополучия и новых трудовых свершений. Вы своими новыми достижениями и результатами еще раз доказываете, что мы можем лучше, без яхшарак булдырабыз. Поэтому зур рахмет, ихтибарыңыз үшін зур рахмет, уңыштар. Уважаемый Фарид Рифович, уважаемый Наиль Максимович, президиум, уважаемые депутаты и приглашенные, прежде всего хотел бы поблагодарить вас за оказанное мне доверие в вашем лице всем жителям, всем избирателям Илишевского района. Действительно, мы все уроженцы Илишевского района любим и гордимся, посчитаем историю и живем перспективами нашего района. Безусловно, работа главы администрации – это работа в команде, работа с командой. Огромное спасибо за ваш труд и деятельность. В основном здесь депутаты – это руководители больших коллективов. Каждый из вас лидер и человек, который создал себя и свое предприятие. Благодарю за совместную работу и хотел бы дальше вместе с вами, как и впредь, на каждом месте, в каждом сельском поселении, в каждом избирательном округе проводить большие объемы работы. Считаю, что организована и работает сегодня профессиональная команда в администрации муниципального района. Безусловно, команда меняется, она движется. И сегодня ставятся большие задачи этой команде. Прежде всего и руководством республики, это и требования предъявляются федеральными и региональными структурами. Поэтому думаю, что предстоит большая планомерная работа по улучшению, по увеличению и по развитию муниципального района. Приложу все усилия, чтобы оправдать предоставленное мне доверие.